Малейший ветер и все. Поднимаем. Сейчас, подожди. Ага, поднимаем. А мы еще по своей. Да все, давай сядем. Давай. Давай-ка на машину. Вот так все? Еще крути. Ты со стороны дороги крути. Выйди на дорогу и оттуда крути. А то тут уперло. Все, хорош. Ну вот и вот. Как на дороге, да? Давай туда в бок. Тут уже ориентация на чисто в бок. Это ты встань вот там, на этих Ага. красных. А я приподниму сейчас. Все, поднимай. Давай. Вот, хорош. Нормально. Не обозначать чего? Ты только включаешь. То, что я что? Включаешь. Ну, сейчас включил видео. Понятно теперь. Мог бы Как промолчать. Светлана и Алексей пьют чай в палатке. Твой жучок ползет. Бедовато. Интересно, он с палатки, который нам отгружен, или уже тут местный? Это твой домашний. У тебя в каких-то там, не знаю в чем. Ну, я их частенько в пластиковых окнах вижу, промежутки. Тоже, возможно, они засланы это с рамами сюда присланы внутри. Ну это вот которое дерево живет. Где ты эту подушку взяла?
сколько времени прошло. 8 марта, в этот раз даже выпустила. Не знаю я. Ну вот я тебе говорю, премия и подняла. Я говорю, конечно, подняла.